Добрый день! Когда мы возвращаемся домой после рабочего дня, нам с вами хочется наслаждаться уютом и расслабляющей атмосферой. И создать ее может настенный электрокамин Electrolux из коллекции Modern EFPW 1200 URLS. Настенный электрокамин Electrolux EFPW 1200 URLS коллекции Modern впервые в России выполнен в 4 цветах: белый, черный, красный и оранжевый, что позволяет ему быть гармоничным дополнением к интерьеру любого дома или офиса. Вы сможете легко удивить своих близких и гостей завораживающей игрой пламени камина. Защищенная международным патентом технология Real Fire Perfect позволяет достигнуть максимально реалистичного эффекта пламени. В комплект настенного электрокамина Electrolux EFPW 1200 URLS входят два вида декоративного топлива: классические дрова, которые бережно окрашиваются вручную для достижения максимального сходства с настоящими дровами, и решение в стиле хай-тек белые камни. Встроенная система Real Sound обеспечивает реалистичный звук потрескивания дров, который поможет вам расслабиться и наслаждаться уютной атмосферой у вас дома. Панорамная фронтальная панель легко создаст более объемный эффект пламени. Стекло легко выдерживает удары малой и средней силы, но даже если стекло подвергнется сильному удару, то оно распадется на части, о которые невозможно пораниться. Настенный электрокамин Electrolux EFPW 1200 URLS управляется стильным пультом дистанционного управления, с помощью которого вы сможете легко настроить как яркость пламени прибора, так и уровень громкости потрескивания дров, а также выбрать комфортный для себя режим обогрева 1000 или 2000 Вт. При этом, если воздух у вас дома достаточно теплый, но вам нравится антураж горящих дров, вы можете легко отключить режим обогрева и наслаждаться эффектом расслабляющего пламени. В таком режиме расход электроэнергии будет всего 6 Вт. Рекомендуемая высота установки электрокамина Electrolux EFPW 1200 URLS от пола 120 см, минимальная 60 см. Вы сможете легко установить прибор на стену благодаря специальному крепежу, который идет в комплекте. Электрокамин соответствует международным сертификатам безопасности и имеет 7 ступеней контроля качества, обеспечивающие наивысшую безопасность и надежность прибора. И отдельно обращаю ваше внимание на то, что, покупая электрокамин Electrolux EFPW 1200 URLS, вы получаете 2 года честной гарантии. Ни один другой производитель не дает такой длинный гарантийный период. Electrolux думает о вас и о вашем комфорте.